get to an island? By boat, once we know where it is. Do you think Mummy will be angry? She won't be pleased, but don't worry. And do you think those bandits will follow them? No, they'll be safe. But they have no weapons. They'll flee or blend in, Hugo. Wow, look at those flowers. Yes. Come on, you like flowers. But what if their boat sinks? Hugo. Do they know how to swim? They'll be fine. Promise? Yes. Wait, you see that tree? I'm sure I can reach it faster than you. Now, why? Because you're a little chicken. I'm not. You are. Show me then. 3, 2, 1. Hey! Kiberbullying. You're going to be a chicken! Ah, no. Don't stop bleeding again. I'm winning! It'll pass. Oh! It's not funny. Sorry, but it is. Oh, did you hurt yourself? No. Oh, look. That's a beautiful feather. So soft. So blue. It must have fallen from that nest up in the tree, see? Oh, yes. We'll look for other nests. I'm sure we'll find more feathers. Yes. In the meantime, I'll make you a bird. A night bird. Oh, that reminds me. I found some pretty flowers when I was out with Lucas. Do you want them? I think I prefer feathers now. Oh, fine. That was a good race. It was. It's still hurting you. No. What hurts the most is that I'm a chicken now. But a nice chicken. You're too kind. Next time, I'm letting you win. Oh, no. Next time, I'll crush you. Oh, you hear that? What is it? Chants. It sounds like a mass. There's a church here? We'll see. What is that? A market! No, we're too far from a city. But the chants are coming from there. Maybe they know about the island. Yes. We're going to ask. Hello. Can I do something for you? Hello. Yes. We're trying to find our way. Why are people singing? Oh, because it's mass time. We're on a pilgrimage, so we pray for the success of our journey. Oh, you're on your way to Rome. Exactly. And you, where are you heading? To an island. We don't know much about it. Our leader, Perrault, he knows the region well. He'll help you. You'll find him near the ruins. He's the one leading the mass. Though you should rest a while in the shade. You look hurt. Yes. Thank you. Thank you. You're welcome. Why are they going to Rome? Because next year is the Jubilee. It's a very special year. Let's try to find this Perrault. Что-то мне не нравится это место. Careful, children! Not too fast! May the weather stay fair. It smells like stew. You have a good nose. I'm hungry now. How shocking. Come on. My poor feet. Never walked so much. Надо здесь очень насторожительно, мне кажется, перемещаться. На всякий случай. There's our mass. Is that Perrault at the back? Shh. Yes. You'll see him after it's finished. Oh, sorry. We'll wait here. Thank you. My lord, I draw nearer to you. Protect these humble pilgrims on their holy journey. As they seek mercy in these times of darkness, and receive the prayers of the weakest.
Amen. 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 You can go now. Thank you. Amen. Huh? Amen doesn't mean thank you, you know? Ah. Let's talk to him. Hello. Oh, hello. And welcome. You're new here? Yes. Well, actually, we're a bit lost. And where are you going? Not to Rome, I would assume. No, we're looking for an island. It has two teeth, and there's a bird, and a small lake, and flowers. It's probably an island with two large mountains. We were told you could help us find it. Not from memory. But I have an old map of the Mediterranean Sea somewhere. Do you want to have a look? Yes, thank you. That'll be perfect. Good people! What's going on? We're looking for a boy and a girl. The girl has killed several soldiers. She's armed and dangerous. By order of Count Victor of Arles, we're searching this camp. I know a guilty look when I see one. But whatever you've done, I won't give up a child. Come with me. We need to get you out of the camp. Follow me closely. Try to blend in. What's going on? Make way! Clear your tents! They're looking for someone. Cooperate, and no harm will be done. Please, don't hurt us. We haven't done anything. We're good Christians. Any new pilgrims recently? Interlopers. There's new people coming every day, you know. Will people tell on us? No, but I hope you'll make amends. I'm trying. We're all judged, eventually. Это невозможно. Slowly. There's more of them. Two children. A girl and a small boy. I'm not sure. There's so many of us now. Then think. Hey! Be careful! Stay back! No. Problem. Hide under that car before they see you. I'll handle them. Come on. Amicia! I know. Shh! Excuse me. What do you want? Have you checked that group over there? Some of them joined us recently. Not that they really look like your fugitives, but who knows? It's better than nothing. Let's go and see. You heard him. Be on guard and keep your eyes open. Good idea. Do we go now, Amicia? Not yet. Wait, they signal. Hey, you! Me? How long have you been with this procession? The way's clear. Come, calmly. Let's go. You'll find a path to the sea on the other side of this pen. We won't forget this. Thank you. Be careful. Come on. А карту посмотреть. The soldiers won't hurt. They won't hurt anybody if they don't find us. Let's get as far away as possible. Some people just saw a boy and a girl crossing the camp. Extend the search. Oh no! Quick. Твою мать! Run, Hugo, straight on! Откуда ты взялся вообще? Amicia! My head! You must leave! Yes, yes. I'm dizzy. Your hand! You're bleeding again! Lord! Oh. Amicia! We must leave! Yes. We have to keep moving. Where are we? Looks like a quarry. We're going in there? It's dark. I don't know if there's another way. Let's push inside. We must not stay in the open. Твою мать, это мне сейчас вообще ничего не даст. Where are they? Don't know. Hold my hand tight. Did you really kill soldiers? Yes. I lost myself. You didn't tell me. I was ashamed. Now, stay focused. Go on, Hugo. Yes. I'm going to open the door. Don't stand behind it.
Блин, ну проблема, кстати, реально в этом. Если бы они ушли, то никто бы не видел Амицу, они бы не знали, как они выглядят. Да и в целом особо какого-то мотива искать их. Так, у меня все скрафчено при этом, да? Угу. И перед мы взяли, который имба. Перед это как нож только для крыс. Так. С двумя инструментами можно... Арбалет появился. Амит использует для арбалета более мягкий металл, позволяет перезаряжать его куда быстрее. Это, кстати, было бы неплохо сделать. И, наверное, я это сделаю. Так, а вторую... А вторую давай алхимию прокачаем. Я тогда могу просто здесь на месте сделать еще больше. До 10. Так, болты обычные, крафтить я не могу. Их надо только находить, если... Doesn't matter. I want you to be safe. Yes, I'm working on it. Так, а здесь как быть? А можно налево пройти? I know, but we can't stop now. Don't worry about me. Удивительно, что такая травма на голове у нее только одна. Потому что сейчас падение было не менее травмирующее. Stop, Amicia. There are people. I hear nothing. How do you know? I feel them. I think it's the rats. I can try to feel better. You're sure about this? Yes. Don't worry. Fine. Так. Вот я только думал. Yes. I see them. They're here. Soldiers. Hold on. How? The rats. They can feel people's blood. Now I can too. It's like a noise. Все, просто пойдет. So where are they? Close. Coming. I can do it again if you want. Got it. Let's go. Careful. Eyes open, soldiers! They're trapped in here! They can't go back! Where are the workers? This mine isn't abandoned. Только хотел, типа, попытаться понять, Гюгута может использовать свои способности? Реально может. Не понимаю только, куда делся контроль. Чего он их больше не контролирует? В смысле, он может, но я не знаю, ему хуже становится от этого, наверное. Потому что Мицелий, он начинает развиваться. Хотя он... Я вот не могу... Могу понять теперь, как это здесь работает по вселенной, потому что в первой части он как бы пользовался способностями, он при этом был болен. Потом они от болезни, конечно, избавились, но... Так понятно. Чуть, конечно, недостаток информации, побежали. Кстати, они здесь, наверное, ничего сделать не могут.
тут такая пустынная территория. Крыс, конечно, крутые, безусловно, у них там, я не знаю, зубы из титана, видимо, сделаны. Но тут они не прогрызут ничего. Из земли не вылезут. Так что это еще так, относительная безопасность у нас есть. Ну, правда, только от крыс. Я не знаю, крысы мне нравятся больше, чем люди. С людьми, потому что хрен разберешься. Крысы, ну, ты более-менее можешь контролировать это животное. Они там боятся огня, ты как бы знаешь, что с этим делать. Поэтому все в порядке. Если ты сейчас, мразь, пойдешь сюда, я прыгну тебя ножом. Вот что он будет делать? Иди направо. Молодец. Не совсем право. А, тут стена все это время была. Да, я вижу людей, но, к сожалению, не вижу, где они там ходят. Поджечь его можно. Хочу ли я его поджигать? Он как, пойдет налево или? Отлично. Какой ты молодец. Exit. We need an exit. Maybe we should be back. Лиз. Wait. Ща. А здесь, кстати, Гюго не может использовать эхо почему-то. Непонятно. Блин, вот мне либо сюда... Ну, по идее, выход здесь. Да, вот он справа. Сундук, хрен с этим сундуком. Просто ползи. Yes, Amicia. Let me breathe. We should wait, Amicia. Oh, no, they'll find us. We have to reach that building. It is a church. Don't know. But we're too exposed. We'll try in there. Maybe safer. Слушай, у нее не сотряс случайно? They won't give up. They're butchers. Did you kill a lot in the Red City? More than I should have. Прилично. И арбалет. Надо забрать. Я просто все равно, я говорю, я охреневаю. То есть это так понятно, это был такой целенаправленный удар рукояткой меча, но блин. Сколько до этого Амиция всего ловила по лицу? Сколько до этого они там и падали, и кувыркались, и чего только с ними не происходило? Только сейчас от такого, ну, то есть... We can make it. Он ударил-то ее, у него... Yes, then you'll rest. Не было цели убить ее ежесекундно. Он мог это сделать. Если бы он захотел, он бы это сделал. 100%. Это считается укрытием вообще или нет сейчас? Потому что он меня чуть-чуть пропалил. За камнями не видно, да? Remember, the Count of Arles wants this land cleaned of its scum. Но это сейчас будет просто отвратительно, потому что состояние не позволяет нормально перемещаться. Периодически у нее, видимо, будут проблемы. Голова кружится и так далее. Говори уважительно, мы будем служить, потому что мы солдаты, мы умеем служить командира, это все, что мы умеем. Как вы меня бесите, твою мать, я не могу просто. Паутик вижу, убить можно товарища вот этого слева. Не знаю, хочу ли я. Их просто здесь что-то слишком. Да хрена, вот это невезение. Мать, просто залезь. Арбалет же он еще и не скрытный нифига. По звуку. Ой, как плохо. Ой, как отвратительно. Так, шажок. Меня немного убивает, что здесь нет кнопки у ворота, потому что в первой части она была. Почему здесь ее нет, я не знаю. Да и хрен с ними.
Вот это печаль. Этого у меня много добра. Беги. Их там впереди еще больше, да? Или нет? Твою мать. Офигеть, он арбалетчик, у него болтов нельзя взять. Передохнуть какое-то время. I'm doing all I can. You know. You're going to be all right. We'll be at the sea soon. Yes, soon. Не знаю, выйдем мы к нему или нет. В таком состоянии Амиция мало что может сделать. Time to get to work. Что-нибудь соберем. Так, у меня один инструмент сейчас. А, ну если один, то пока копим. Еще у меня там навык открылся. Давай посмотрим. Амиция передвигается намного тише, привлекает меньше внимания. Это вот от чего? От того, что мы пробежали скрытно. От как это работает? Экономный мастер, владев мастерством алхимика, Амиция получает шанс сберечь один ингредиент при изготовлении алхимических снарядов. Агрессию при этом мы практически не получаем. Но агрессия, наверное, это вот ближний бой, когда я делаю парирование. Что очень странная механика, ты в любом случае подходишь, один удар огребаешь. Потом вроде как разбираешься с одним, там на какое-то время его дезориентируешь. Это вот вся агрессия. Потом она, наверное, будет прокачиваться, но я лучше так, как умею. Ну да, если трупы. You can't sleep here. Please, wake up. No, no. Вот откуда они вылезут? Как они это сделают? Amicia, wake up. Amicia, you have to wake up. Hustle that racket with me. Oh no, soldiers. No, no. Amicia, wake up. Rats. No! They'll see us! What do I do? Ah! Amicia! Опа! Так. Направление для Роя. Сюда вроде как можно. Сюда. Империум. Так, мы можем теперь выбирать, нацелиться и взять ее под контроль. Круто. Let's leave. Did you really?
control them. Yes. They let me use them. All right. Let's just go for now. Так. Короче, теперь мы можем управлять крысой. То есть мы их чувствуем. Ну, точнее, Гюга их чувствует. Их можно теперь направлять, помимо того, что смотреть. Так, ну в такой ситуации что делать, я, конечно, не знаю. Единственное, сейчас нам это, получается, никак не даст возможность обходить. То есть я могу взять, попытаться дать направление, да, туда они в любом случае не пойдут. Просто в конце первой части они совершенно спокойно ходили по этим крысам, уже если Гюго им управлял. Я не сказал бы, что ему становилось прям, ну, сильно хуже. То есть болезнь там, она прогрессировала так или иначе. Его использование способностей не могло настолько сильно усугубить процесс. Поэтому пока что это нам только на руку. Not like before. This time, I was inside their head. Careful. Ah, да. Нет, я буду идти с этой штукой, пока она действует. Идите в задницу. Обошли, прошли, здесь огонь. Холодно, слушай, но если у нее... Что-то я не знаю, холодно, это уже у нее очень большие проблемы. Я, конечно, кровь еще потерял, но я просто не знаю. Так, подожди. А, тут есть дверь... Такое ощущение, что везде, где есть верстак, рядом есть инструменты. Я вот не понимаю, сюда мне пройти или нет? Наверное, сюда. Короче, в чем прикол? Я, конечно, не до конца знаю симптомы сотряса. Ну, по идее... Тошнота рвота должна, ну, может отрубаться, но у нее все гораздо серьезнее. Какой цвет ты хочешь? А инструмент нет. А инструмент нет, ладно. Смысл тогда так часто пихать верстаки, непонятно. Гюго прям все, типа, если что-то произойдет с Амицией, только смерть, ничего другого. Да как ты видишь? Экстрасенс. Крысы есть, но видишь, они все в ямах. Не использовать никак. Элементы для крафта. И, наверное, я сейчас этого мужика... А, нет. Далековато. Нет, здесь точно далековато. Так, этот чел. Да твою мать.
Невыносимо просто. Че, хочешь арбалетный болт? Я тебе его предоставлю. Развернись нахрен, пожалуйста, отсюда. Спасибо. Он сейчас вернется, возможно, меня увидит, но мне насрать. Нормально. Надо в дом, надо в дом, надо в кусты, а потом в дом. Так вот, опа. Ооо, вот что нам нужно. Не просто может, оно обязательно пригодится. Потому что мне нужно еще вот это сделать. Ой, чел, это ты зря. Я что, смотреть на них должен, что ли, чтобы использовать твою мать? Ну давай. А, тут еще свет. Твою мать. Арбалет. Давай. Пошел в задницу. Все? Вроде все. Так, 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 так. Какой-то другой вход. Ну смотри, я могу потушить окно, выманить отсюда крыс, куда-нибудь их увезти. В принципе, как вариант, да. Потому что крысы там есть в любом случае. Тогда делаем следующим образом. Рука, потушить. Какого-нибудь мужика сейчас они у меня сожрут. О, можно даже вот так через окно. А, можно было через окно все это время сделать. Вообще не проблема. Но они, зараза, ходят с факелами. Короче, как минимум... Можно их напугать. Куда они, конечно, сюда не подойдут. Мне не важно, надо просто деть их куда-нибудь. Пусть просто будут там. Надеюсь, они сюда автоматически не вернутся, и проблема в том, что придется использовать окно. Крысам же плевать. Не, ну они что-то в этом... Так, быстрей. Твою мать, с другой стороны. Да понятно, что ты можешь. Там он чел с ними танцует. Я хочу сундук, там ресурсы классные. Это вот из тех сундуков. Только это окно. Так я сюда не залезу. Ах ты, твою ж мать. Ситуация. Еще одна ситуация. Какого хрена они ползут ко мне? Ребята, я вас освободил. Давайте поуважительнее. Еще раз. Типа их большинство все равно там. Надо просто взять экстингвис и останутся они там навсегда. Все, он единственный мне еще мешал выйти. Сейчас мы возьмем сундук и аккуратно свалим. Прикольно, не, вот именно такая логика со способностями мне нравится, потому что это тоже возможности много дает. И что-то мне подсказывает, что это не последние способности Гюго. Из первой части все. Да, он просто мог ими управлять, и все. Но в остальном должно быть что-то еще. Что-то новое. Так, внизу для... Опа! А, и все. Миссия, ты в порядке?
I'm fine. Let's go. Amicia! No. It's bleeding a lot. Look! They're here! They're coming! I can't. You have to handle it yourself. Are you sure? Do it. Quick! А, стоп, это был зверь? Подожди, это, ну, типа, тот или их много? Тот самый зверь? Такого быть не может. Как откуда они постоянно появляются? You're awake. He saved you. He says he'll bring us to the island. He knows where it is, and he says it's called Lacuna. Wait. He will find a boat too. What? Это не Арно. Амисия! And in our house we had a dog, but I didn't see him a lot. Because he couldn't get out. Yes. So I imagined I was playing with him. Это Арно. Чего? I see. So we're here. Where's the boat? Where is it? I hope it's big. It's not far. I'll free the horses. We'll take a safe route walking for the last part. Seagulls! Just a quick check. May I? It's been 2 days, so... Good. You're fixed. Sort of. Just let it breathe from now on. It's going to hurt from time to time.
Just breathe and relax. Your voice doesn't help. Stop trying to be so tough. You might learn something. Fine. So tell me why you came back. Why you didn't just let me die. Tell me, why should I trust you? Why shouldn't I let the rats make one less problem of you? The Count's army is at war with us. The scum of Provence. Most of my men, my friends, have been killed or ran away. It's just a matter of time before they get me. So you're running away? Yes. The noose is tight already, but you have something I don't. Rats. The safest way out of this mess for the most wanted man. I know where your island is. All you must do is keep me alive until we get there. Amicia, come! Come and see! I'm coming! Be very careful. This is a constant reminder that I should kill you. So, охренеть, what have you found? Конечно. You don't smell it. I smell horses and... Oh, Lord, is it me? No. It smells like seaweed. Come on. Wait, we need to talk. Not now. The sea's right there. Hugo, it's important.